Ну, то есть, конечно же, в плане масштабности неправильно будет сказать, что это одно и то же. То есть пока что, то есть, слава Аллаху, то есть не настолько все плохо. Конечно, это тоже большое испытание. То есть люди не чувствуют себя в безопасности очень часто. То есть происходят определенные какие-то действия, которые наталкивают их на размышления. То есть, ну, те, кто то есть, находит в себе силы, скажем так, они остаются. Кто-то, кто считает, что он уже не может, то есть ему уже опасно, там они уезжают, как бы лично своим уже. Мы будем надеяться на лучшее, как говорится.

Ми довго дивилися. Взагалі ми вважаємо, що дуже важливим, щоб всі знали, що відбувалося 70 років тому. Насамперед, моя дружина, вона кримська татар. І ми побачили, що в принципі ніхто не проводить акції. Дуже важливо, ми побачили, що є великий, великий тиск на кримських татар, які там залишились в Криму з боку Росії. І ми, українці, маємо підтримати кримських татар в їх її боротьбі. Їх, ну фактично на сьогодні це національний визвольний рух. どうい В этот день мы скорбим по тем, кто убит режимом, и заявляем о своей готовности решимости бороться за свои права. Я уверен, обязательно мы победим. Украина снова будет единой. Я благодарю вас. Я вижу, что подавляющее большинство здесь не крымские И меня очень радует, что мы вместе с вами, и мы всегда будем вместе.